Вот, посмотрите, вот что сверху там. Так, что у нас здесь? Зуб просто стоит тебе. Тяга позволяет? Нет. Вообще тяга нормально. Появилась? Так. Слышь, нам очень грязно. А? Очень грязно. Вот здесь посмотри. Да я понимаю. Итак, теперь у нас баня. Сейчас полки и пол заклеим скотчем. Вот у нас печурка. Печурка у нас. Так, не знаю, кто такой. Вот у нас отверстие прочесное, потому что труба у нас коренная. Вот, отдельно стоящая. Мы будем чистить сверху, потому что здесь неудобно, просто места вот, катастрофически мало, понимаете, вот. А отсюда просто пылесосом снизу все выгребем, всю сажу, которая налетит с трубы. Рубль очень интересно. Ну, обычный скат, как бы, да? Идешь. А тут бац, и просто пропасть. Слушай, мягко скажем, каратично. Я бы взял мелкие штанги. Не болтайся там просто. Видение будет слишком сильное. Не будет. Да, я знаешь, что на второй, но я не полностью. Итак, сейчас у нас была произведена чистка дымовой трубы от камина, чистка дымовой трубы от ванной печи. Все почистили, все круто. Иди сюда, Илюх.
и вы идите со мной. Сзади меня сейчас, сейчас расскажу. Короче, все сделали, все почистили, все круто. Надеюсь, заказчик остался доволен. Все застелили пленкой, все было аккуратно, культурно. Почистили камин и банную трубу. У нас это заняло по времени со всеми разборами, приборами около часа. Но сейчас я хочу показать следующее. Прошу ваше внимание вот на вот эту трубу. Я никогда такой канители не видел. Это трындец. Сегодня чистка была произведена с помощью шуруповерта, штанг и Всеволода Александровича Колесникова. Да, и Сан Саныча. Все как бы круто. Илюха тоже принимал участие. Я лучше всех работаю, я мастер. Большое спасибо. До встречи, с вами был канал Трубачи Столицы.